Не ищи никогда в людях обиды. И беды никогда не ищи. Просто все они жизнью побиты. Просто каждый имеет грехи. Ты посмотришь в глаза старушке, что на лавочке днями сидит. Ну, а после шепчешь подружке, мол, соседская бабка ворчит. А глаза эти просто шептали, пока молод, греши, полыхай. Мы от старости очень устали, пока молод, живи и мечтай.